У Російській Федерації вирішили зімітувати допомогу своїм солдатам і вислали їм непотріб. Щоправда, як завжди, красиво це все загорнули їм помпезно підписали. Ну а потім виявилося, що на фронт передали зламаний дриль, неробочу болгарку та спінінг. Їм сабші довели, Что нам не хватает строительного инструмента Это правда Но когда ты присылаешь строительный инструмент Неплохо бы присылать его Укомплектованным Чтобы из него тут еще что-нибудь торчало Нет? Ну, допустим, хорошо, найдем Фу. Спиннинг С таким мой дедушка Ковра выходил Допустим Вот это Полезная вещь. Эта вещь нам однозначно пригодится, когда мы доберемся до тех, кто нам это прислал.